в настоящее время, я не для паники это говорю, в настоящее время город Новоазовск захвачен российскими войсками, заблокирован танками, выезд жителям с него запрещен. На завтра, по сообщениям, так сказать, военных, российских военных, завтра будет проводиться зачистка города. Звитки информации. Звитка информация. Звитки информация. Ну, вы Потер... говорите страшнее, вещи, на самом деле. Вы сейчас можете вот их людей Новоазовську ну просто довести до, до инфаркта. А зачем, а, Тому... инфаркт? зачем до инфарка? Я Джерело, один из моих бойцов. Винде находится? Он, он сейчас находится на блокпосту в городе Мариуполе. Джерело, также, также работники милиции, которые находились в Новозовске, Новозовский рай эвакуирован в Мариуполь. Но происходят странные вещи. Мариупольская милиция при наличии оружия, которое заскладировано в одном из радиоделов, не вооружена. Вопрос почему?